Рыбы, всем привет! Всем доброго времени суток! Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале, и для вас я снимаю ваш таро-прогноз на первую неделю ноября. Взаимодействовать мы сегодня будем с вами с парными колодами по вашим просьбам, поэтому, итак, у нас в работе сегодня повседневный оракул ведьм и повседневное таро ведьм. Очень многие мне написали по поводу того, что где расклады на ноябрь. Я вам напоминаю, для тех, кто не может найти свое видео, под каждым видео для вашего знака зодиака я оставляю первый закрепленный комментарий, где вы можете найти абсолютно все ссылки на каждый месяц, на годовой расклад, на сезонные расклады, на недельные расклады и просмотреть то, что для вас необходимо. И рыбы, я не знаю, почему вы так восприняли расклад на декабрь, что все в негативных красках, ужасное оформление стола. Ребят, это сугубо ваше восприятие той либо иной ситуации, информации в целом, потому что чем мы наполнены, то мы и зеркалим в общество, мир и так далее. Даже если я вам подаю какую-то, на ваш взгляд, негативную информацию, это делаю для того, чтобы вы избежали этих неприятных и негативных последствий. Что ж, мы с вами начинаем. Посмотрим, насколько говорливы сегодня будут с вами эти малышки. И какой прогноз они вам дадут. Итак, позитив, негатив и совет. Что здесь по ситуации? Справедливость, король чаш, колесо фортуны. Ну, что могу сказать? Значимая неделя, переломная неделя. Итак, здесь в первую очередь оценить себя, свои ресурсы, свои возможности. Для кого-то это в первую очередь успешно пройденный экзамен, получение нового звания, нового стажа, новой должности, назову так. Просто успешно пройденная проверка. Более того, для кого-то это поддержка со стороны органов административной законодательной власти, получить, допустим, разрешающий пакет документов на что-то. Для некоторых это получение суды, кредиты, то есть могут вам одобрить какие-то выплаты, рассрочки, то есть вам идут навстречу. Опять же, кто-то здесь может выиграть в лотерею, либо неожиданно для себя может, я понимаю, что такое редко, но бывает. Внезапно у вас там где-то были деньги, пусть небольшие на счете, но за длительный период, за долгие годы накопилась какая-то сумма, вам об этом сообщили. Я знаю, что это звучит как в сказке, но да, такое бывает. Мне Кверенко буквально на днях тоже об этой ситуации писала. У кого-то, может быть, знаете, вот правосудие, оценивали что-то, искали, учили, нашли заначку. Ну, то есть здесь кардинальные перемены со знаком плюс. Плюс еще у нас здесь падает аркан двора, король чаш, то есть это плодотворное взаимодействие с человеком водной стихии. Кстати, здесь это может быть, несмотря на то, что как бы карта мягкая, да, то есть не указывает на самого судью, но это может указывать на человека, представителей административной законодательной власти, которые выносят какие-либо решения. Так вот, здесь человек, который вам подсобит, поможет и вынесет решение в вашу пользу. Может быть за деньги, может быть повезет по колесу фортуны и человек что-то одобрит так, да, то есть пропустит, разрешит, подпишет, но тем не менее удача на вашей стороне. Это самое главное. Если здесь смотреть по ситуации, что может быть, вы себе ищете какого-то психолога, либо наставника-эзотерика, то это действительно найти. То есть Вселенная ответит на ваш запрос. Потому что здесь шанс, который идет свыше. Это по принципу вы попросили высшие силы вам дали ответ и предоставили. Знаете, как ткнули фактически носом в этого человека, которого вы искали. Ну а мы теперь посмотрим, как отозвутся эти арканы с точки зрения личной жизни. Посмотрим ситуацию для тех, кто у нас свободен. Но карты говорят сами за себя, тем более у нас здесь еще вы собственной персоной, ну, в большей степени мужчины. Но в любом случае информация будет правдивая как для мужчин, так и для женщин. То есть судьбоносное знакомство, кармическое знакомство, роковое знакомство, но знакомство, которое несет счастье, радость, комфорт, эмоции, благосостояние и стабильные прочные союзы. Поэтому не упустите эту возможность. Для тех же, кто у нас находится в любовных треугольниках, по дураку. Это, знаете, как у вас может пройти вообще новая влюбленность. Может идти желание создать новый союз, официальный союз, потому что, видите, дурак это как непосредственность, легкость. Но вот видите, по четверке мечей, после вот периода застоя, это как пришло время принимать решения.
Сейчас даже вытяну для вас. Видите, брать на себя ответственность, брать инициативу в свои руки. Довести начатое до конца. Если мы смотрим ситуацию для тех, кто у нас свободен. Для тех, кто у нас свободен по тройке пентаклей, это работать над собой, над отношениями, над моделью поведения в отношениях, то есть прорабатывать с психологом, получить какую-то объективную независимую оценку вашим поступкам, вашим действиям. Кто-то, может быть, совместно будет ходить, то есть оба партнера к семейному психологу для того, чтобы поменять ситуацию в паре. То есть сложный, тяжелый труд, но труд эффективный. Но помимо всего прочего, это могут быть бытовые какие-то аспекты, как обратиться к юристу, нотариусу, там, оформить доверенность, что-то переписать. Видите, какое-то имущество, какие-то блага. То есть это волокита, связанная с документами, с финансами. Но, тем не менее, знаете, как будет все проходить легко. Без конфликтов, без скандалов, без выяснения взаимоотношений. И если мы посмотрим ситуацию с точки зрения работы и заработка для тех, кто у нас сейчас не работает. По повешенному, смотрите, здесь ситуация застоя, с одной стороны, да, то есть нет нового источника дохода. Но неожиданный фактор, неожиданный случай, как я вам сказала, могут прийти какие-то компенсации, выплаты, дотации, кто-то неожиданно вернул долг, о котором вы уже забыли. То есть это не новое, вы ничего не делаете, это как стечение обстоятельств. И если же вы у нас работу ищете, что здесь будет? То могу сказать, по 8 мечей здесь ситуация застоя. Почему? Потому что пока вы будете проходить только собеседование. Кастинг, еще там какие-то нюансы, самого трудоустройства здесь пока нет. Вас проверяют, ваш стаж, ваш опыт, ваши навыки. Если вы наемный сотрудник, то здесь активная работа, потому что 8 пентаклей, работа кипит, и более того, вас оценят, ваше трудолюбие, ваше усердие. Вы знаете, как взять вас на карандаш, взять вас на заметку. И более того, эта неделя вам сулит хорошую прибыль, хорошие здесь деньги. Если смотрим ситуацию для тех, у кого свой собственный бизнес, по тузу жезлов новая идея, новое начало, мотивация, вы будете гореть огнем. Это, знаете, как то, что вы, как говорите, вот эврика, вот нашли, узрели. Видите, не зря у нас подзорной трубой здесь сидит. Шанс, где вы можете заработать, где вы можете себя реализовать. Причем кто-то может обходить какие-то законные способы или пути. Как бы история уже об этом умалчивает. Но факт остается фактом. Это то, что ведет вас к обогащению. С точки зрения состояния здоровья, это просто диагностика, сдача анализов, ну и прием каких-то витаминов, БАДов, то, что укрепляет ваше самочувствие, ваше состояние здоровья. Обращаем внимание на психоэмоциональную составляющую и на кишечник. Что у нас здесь в негативе? 2 мечей, 4 мечей и король пентаклей. Здесь по этим арканам вам кажется, что все. Застой по ресурсам, застой по финансам. Что делать? Как искать альтернативу? Но повторюсь, здесь многие из вас, ну это нормальное желание, будут хотеть получить какой-то пассивный источник дохода. Ситуация решится, но не так быстро, как вы того хотели. Это первое. Второе. Если здесь вам задолжали, то деньги будут выплачивать частями, не так быстро, как вам того хотелось. То есть как бы длительный период возврата ваших ресурсов. Если это ситуация каких-либо взаимоотношений с человеком, то здесь не то чтобы поставить отношения на паузу, а показать, что если человек не будет действовать так, как вам нужно, то вы будете искать какую-то иную альтернативу. То есть, знаете, как поставить перед фактом. Еще здесь тоже не совсем простая ситуация. То есть, допустим, выплаты какие-то пришли, но по каким-то причинам они могут быть заморожены. То есть искать альтернативу, как эти ресурсы, как эти деньги вывести. Ну и у некоторых это может быть ситуация трат на восстановление, на лечение, на санаторно-курортное лечение. Если это вопрос зачатия, то это вопросы сохранения, а также поиска альтернативных методов поддержания, лечения, да, то есть чтобы находиться не в стационаре, находиться дома. Совет. Но по королеве жезлов это проявить свои амбиции, свою харизматичность, свои лидерские какие-то качества, зацепить всех своей энергетикой и, как я говорю, увлечь за собой других людей. Не только вопросами внешнего вида, а вопросами подачи информации, идеи, тех целей и желаний, которые для вас нужны, необходимы.
Так как у нас это карта двора, конечно же, это реализация этих возможностей, это этих действий через женщину, либо огненной стихии, Овен, Лев или Стрелец, или через женщину просто очень яркую, волевую, самодостаточную, нарциссичную в чем-то, но, знаете, как человек добивается своих целей любыми путями, несмотря ни на что. Такая, знаете, мать драконов. То есть, возможно, вам придется перенять какой-то опыт у этой женщины, чтобы таким же методом достигать поставленных целей. У вас сегодня уже была эта карта. Так, у вас падает оракул. Медитирую для того, чтобы глубже копнуть. Сейчас поясню, о чем здесь идет речь. Это, знаете, как обратиться внутрь себя, изучить какие-то более глубокие вопросы, для того, чтобы не ошибиться в своих выводах и, как следствие, потом в своих действиях. Например, для кого-то это глубокая проработка проблем с психологом, да, то есть глубоко копнуть в душевные травмы, там, гештальт прошлого не закрытый, может быть, родовые какие-то вещи. Если это какое-то новое дело, то это глубже изучить структуру, что лежит в подноготной, каким путем вам идти, как вам добиться успеха. То есть копать информацию по любой сфере, по любому вопросу, который вас интересует. Вот к чему вас призывают арканы на этой неделе. Неделя, я считаю, легкая, потрясающая, много шикарных позитивных карт. Конечно, каждый увидит то, что хочет увидеть, я уже в этом убедилась в 100-й раз. Но в любом случае, вам всегда арканы перекрываю позитивными картами. Поэтому пусть удача вам улыбается, радости, солнца, счастья, довольства и новых начинаний, которые будут продуктивными. Вот таким у вас вышел расклад на эту неделю. Верю в то, что информация для вас будет во благо. С вами не прощаюсь. До новых видео.